Я приветствую всех моих друзей-пасторов, а также братьев и сестер, и всех тех, кто подключился и участвует в этой трансляции, смотрит это богослужение. Nós vamos abordar um assunto cujo tema é a palavra de Deus. Мы с вами рассмотрим вопрос, который называется «Слово Божье». E quando nós nos referimos à palavra de Deus, não estamos nos referindo apenas a um livro como a Bíblia que tem escrita a palavra de Deus. Когда мы говорим о Слове Божьем, мы не говорим о книге, например, Библии, в котором записано Слово Божье. Mas nos referimos a um Deus que fala conosco através da sua palavra, porque ele está vivo e para nós a palavra de Deus é viva. А мы говорим о Боге, который говорит к нам через свое Слово, потому что Он живой, и Слово Его, оно живое. E a grande prova de que a palavra de Deus é viva está no texto bíblico que nós vamos ler logo em seguida. И доказательство того, что Слово Божье, оно живое, написано в тексте, который мы с вами зачитаем. Vamos abrir a Bíblia no Evangelho de João, capítulo 5, verso 39. Давайте откроем Священное Писание на Евангелие от Иоанна, 5 глава, 39 стих. Исследуйте João, Писание. Ага. После. pode ler. Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют обо мне. Então nós estamos diante de uma palavra que o Senhor Jesus pronunciou. Итак, мы здесь перед словом, которое было сказано Господом Иисусом, Dizendo que nós podemos examinar as Escrituras porque vamos encontrar nelas vida eterna. и он говорит, что мы можем исследовать Писание, да, чтобы искать через них жизнь вечную. Mas essas Escrituras testificam que o Senhor Jesus está vivo. Но эти Писания как раз-таки свидетельствуют о том, что Господь Иисус жив. A palavra de Deus revelada ou palavra de Deus viva é aquela que testifica que o seu autor, o autor da Bíblia, ele está vivo. Итак, открытое слово или живое слово– это то слово, которое свидетельствует о том, что ее автор, он жив. E, portanto, as suas palavras vêm da eternidade. И поэтому его слово, оно исходит из вечности. Quando Jesus disse, são elas que de mim testificam, Когда Иисус говорит, а они свидетельствуют о мне, ele está se referindo à maneira como a palavra de Deus testifica que Jesus está vivo entre nós. он говорит о том, как Слово Божье свидетельствует о том, что Иисус жив среди нас. Testificar de Jesus é testificar que Jesus está vivo. То есть свидетельствовать об Иисусе– это свидетельствовать о том, что Он жив. E toda a Bíblia, todas as Escrituras testificam que Jesus está vivo. И все Писание, оно свидетельствует о том, что Иисус, Он жив. Porque mesmo lá no Velho Testamento, a palavra de Deus nos mostra uma figura de que Jesus um dia viria como o Deus vivo entre nós. То есть даже Ветхий Завет в прообразах, он свидетельствует нам, каким образом Иисус, Он будет живым среди нас. Muitas vezes o Velho Testamento apresenta Jesus em figuras ou até mesmo em símbolos. То есть очень часто в Ветхом Завете показывается Иисус в символах и в образах, в фигурах. Por exemplo, no Velho Testamento, quando o povo era alimentado no deserto pelo maná que caía do céu. Например, в Ветхом Завете, когда народ был питаемый манной, сходящей с небес. E o Salmo 105, melhor, 104, né? Ага. Verso 40 diz: И в Псалме, по-моему, в русской это 104-й Псалом, 40 стих, там написано.
Просили, и он послал перепелов, и хлебом небесным насыщал их. Então aqui está a prova de uma referência ao Jesus vivo que iria ser o nosso pão da vida. То есть здесь сноска на Иисуса живого, который будет нашим хлебом жизни. E ele afirmou isso em João capítulo 6, verso 51. И он сам утверждает это в Иоанна 6 главе 51 стихе. Jesus usou a figura do maná e das cordonizes que caíram do céu. То есть Иисус там использует этот образ манны и тех перепелов, которые сошли на них с небес, да? João 6, 51. «Я хлеб живой, сходящий с небес. Едущий хлеб сей будет жить вовек. Хлеб же, который я дам, есть плоть моя, которую я отдам за жизнь мира». Аминь. Glória a Deus, porque Jesus é o pão da vida e muito mais do que isso, ele é o pão vivo que desceu do céu. Слава Богу за то, что Иисус, Он хлеб жизни, и более того, Он живой хлеб, сходящий с небес. Então agora vamos ver que aquele que testifica da palavra viva de Deus, ele é aquele que revela esta palavra. И тот, который свидетельствует об этом слове, что оно живое, он и открывает это слово. E quem revela Jesus e revela a sua palavra é o Espírito Santo. И кто открывает нам Иисуса, и кто открывает нам Его Слово, это Святой Дух. O apóstolo Paulo nos confirma isso na primeira carta aos Coríntios, capítulo 12, verso 3. И апостол Павел, он подтверждает это в первом послании к Коринфянам 12:3. «Потому сказываю вам, что никто, говорящий Духом Божьим, не произнесет анафемы на Иисуса, и никто не может назвать Иисуса Господом, как только Духом Святым». Então ninguém pode dizer que Jesus é o Senhor, senão pelo Espírito Santo. Итак, никто по-настоящему не может своим господином назвать Иисуса, если только не Духом Святым. Jesus só é o Senhor do nosso culto quando o Espírito Santo está revelando Jesus na igreja. Иисус является по-настоящему господином нашего богослужения, когда на этом богослужении Дух Святой проявляется, открывая нам живого Иисуса. Somente o Espírito Santo é capaz de revelar Jesus ao homem. Только Дух Святой может открыть человеку или явить человеку Иисуса. E a forma como o Espírito Santo usa para revelar Jesus ao homem é através dos dons espirituais. И как Дух Святой открывает человеку Иисуса, это через проявление духовных даров. E o próprio Senhor Jesus também testificou que o Espírito Santo também afirmou que o Espírito Santo também iria testificar dele. И сам Господь Иисус, Он утверждал об этом, что Дух Святой будет о Нем свидетельствовать. Em João capítulo 15, versículo 26, nós vemos essa expressão do Senhor Jesus. Мы читаем в Евангелии от Иоанна, 15 глава, 26 стих, где написано: «Когда же придет Утешитель, которого я пошлю вам от Отца, Дух истины, который от Отца исходит, Он будет свидетельствовать о мне». Então nós podemos ver que a palavra de Deus, ela é viva porque ela é revelada pelo Espírito Santo, que é aquele que revela Jesus vivo. То есть Слово Божье, оно живое, потому что оно открывается или оживляется для нас Духом Святым, который являет нам живого Иисуса. Quando o Senhor fala com as nossas vidas, Ele fala para abrir o nosso entendimento, o nosso conhecimento dele. То есть, когда Господь Иисус, Он говорит к нам, Он говорит, чтобы открывать наше понимание или давать нам познавать Его, какой Он есть.
Uma prova disso nós vemos quando o Senhor Jesus caminhou ao lado de dois discípulos dele de Jerusalém para Emaús. А и доказательство этого, помните, когда Господь Иисус шагал вместе с двумя своими учениками, которые спускались из Иерусалима и шли в Емаус. Houve dois momentos em que o Senhor Jesus se manifestou a eles. Было два момента, когда Господь Иисус, Он как бы явился им, да, или открылся им. Mas eles ainda não tinham reconhecido quem era Jesus. Но они еще не осознали, не поняли, кто это, что это Иисус. Estas duas manifestações estão registradas em Lucas capítulo 24, versículo 15. Об этом мы можем посмотреть, написано в Луке, 24 глава, 15 стих, где написано: «И когда они разговаривали и рассуждали между собой, и сам Иисус, приблизившись, пошел с ними». E quando Jesus entrou para ficar com eles na casa em Emaús, o capítulo 24, verso 30. Дальше 30 стих говорит о том, что Иисус, Он вошел и возлежал с ними. И когда Он возлежал с ними, то, взяв хлеб, благословил, преломил и подал им. Agora, eles só tiveram a revelação de Jesus no partir do pão, versículo 31. Но глаза у них открылись только когда Он преломил хлеб. 31 стих. Тогда открылись у них глаза и узнали Его, но Он стал невидимый для них. Então, ali, a revelação de Jesus foi completa, porque foi no partir do pão. И там полное откровение Иисуса было, потому что оно было при преломлении хлеба. Verso 31 diz até que Jesus desapareceu deles em termos de uma ausência física. И даже 31 стих, он говорит нам, что Иисус, Он стал для них невидимым физически. Mas a revelação de Jesus permaneceu com eles no partir do pão. Но откровение Иисуса в преломлении хлеба осталось с ними. Jesus se revela no partir do pão. Иисус открывается в преломлении хлеба. Porque o pão partido representa o sacrifício de Jesus na cruz. Потому что преломленный хлеб представляет собой жертву Иисуса Христа на кресте. E quando ele foi crucificado, a vida saiu de dentro dele na forma de um sangue humano. И когда Его распяли на кресте, из Него истекла жизнь в форме Его человеческой крови. A verdadeira vida que ele trouxe para nós da eternidade, ele nos deu no Pentecostes. Но истинную, вечную жизнь Он излил на нас уже в день Пятидесятницы. Jesus se revelar aos seus discípulos no partir do pão significa que Jesus só se revela no corpo de Cristo. Иисус, открывающийся им в преломлении хлеба, говорит о том, что Он открывается только в теле. A igreja que não é corpo de Cristo, ela ficou somente com a presença física de Jesus. Церковь, которая не является телом Христовым, она только осталась как бы с физическим присутствием Иисуса. Uma presença física representada por coisas materiais como símbolos, figuras, liturgias e tantas outras coisas. То есть физические вещи, которые представлены через какие-то предметы, да, или там через литургии какие-то демонстрации физические. Mas a experiência daqueles discípulos de Jesus se manifestar a eles e em seguida se revelar a eles. Но опыт этих вот братьев, когда Иисус предстал им как человек сначала, а потом открылся им, какой Он есть, foi com o propósito que está descrito agora no verso 45 de Lucas 24. было с намерением, которое написано уже в 45 стихе той главы, 24 главы, где написано: «Тогда отверз им ум к разумению Писаний». Então Jesus abriu o entendimento deles
para eles compreenderem as Escrituras. Итак, отверз им Иисус разум, чтобы они могли понимать Писание так, как оно есть. No capítulo 5 de João, verso 39, Jesus estava falando que eles buscavam nas Escrituras vida eterna. В 5 главе 39 стихе Иоанна написано, что они исследовали Писание, пытаясь через него обрести жизнь вечную. Mas a vida eterna não está na interpretação literal das Escrituras. Но жизнь вечная, она не в буквальном, буквенном таком истолковании Слова Божьего. A verdade das Escrituras está no entendimento e compreensão das Escrituras operado pelo Senhor Jesus, pelo Espírito Santo. А истинная, она, когда Писание, оно нам открывается Духом Святым, самим Господом Иисусом. Tudo bem, agora nós vamos fazer uma pergunta. И сейчас мы хотим задать вопрос. Identificar na Bíblia o que é a palavra de Deus revelada pelo Espírito Santo em termos de vida. Что значит как бы в контексте жизни, да, чем является открытое слово в Библии? Ou seja, quando é que a Bíblia, a palavra de Deus, ela transmite vida? Другими словами, когда Библия, как Слово Божье, передает или несет жизнь? Então, nós vamos agora para a segunda carta de Paulo aos Coríntios, capítulo 3, verso 6. Давайте откроем второе послание к Коринфянам, 3 глава, 6 стих, где Pode написано: ler. Он дал нам способность быть служителями Нового Завета, не буквы, но духа, потому что буква убивает, а дух животворит. Então, o que é letra? Letra é morte. Итак, что же такое буква? Буква — это смерть. O que é palavra revelada? Palavra revelada é vida. А что такое открытое слово? Открытое слово — это жизнь. Vida que nós encontramos na palavra ou na Bíblia, ela é providenciada da parte do Espírito Santo. Итак, жизнь, которую мы находим в Священном Писании, в Слове Божьем, это та, которая приносится Святым Духом. Então, para entender a Bíblia, para ter o conhecimento de Jesus na Bíblia, é preciso, portanto, o Espírito Santo revelar? Итак, значит, чтобы познать Иисуса через Библию, Дух Святой должен его открыть? Sim, porque Paulo disse: a letra mata, mas o Espírito dá vida. Да, потому что Павел говорит, что буква, она убивает, а Дух только животворит или несет жизнь. A expressão bíblica que Paulo usou, dizendo a letra mata, é para dizer o seguinte: a letra não dá vida. То есть выражение библейское, которое говорит, использовано Павлом, да, что буква убивает, то есть что он этим хочет сказать? Что буква, она не несет жизни. A letra, quem lê a Bíblia na razão, na letra, não consegue alcançar o mistério que está nela. То есть человек, который просто читает букву через призму своего разума, он не может постигнуть этой жизни, жизнь в него не втекает. E esse mistério é Jesus, ou seja, esse mistério é a vida. То есть он не познает тайну, а эта тайна, сокрытая в нем, это и есть Иисус, Он жизнь. Então, somente o Espírito Santo é capaz de revelar esse mistério. E para alcançar esse mistério, somente com a revelação do Espírito Santo. Итак, только Дух Святой может открыть тайну благовестия Христова. И чтобы познать эту тайну, то только посредством Святого Духа. E aí, quando você alcança esse mistério revelado pelo Espírito Santo, então você passa a ter vida e vida abundante. Итак, когда ты познаешь эту тайну через Святого Духа, тогда ты получаешь и имеешь жизнь, и жизнь с избытком.
Mas a pergunta continua: mas que vida é essa que está na Bíblia? И что же это за жизнь, которая в Библии? É vida para esse momento presente que estamos vivendo aqui nesse mundo? Жизнь для этого мира здесь, пока мы существуем в этом мире, это жизнь. Não, não, a Bíblia fala que é vida eterna. Нет, Библия нам говорит, это жизнь вечная. Então temos que conhecer as Escrituras além da letra. Итак, нам нужно познавать Писание за буквой. E somente o Espírito Santo nos conduz para além da letra. И только Дух Святой может повести нас за пределы буквы. Então temos mais perguntas a fazer. И есть еще вопросы, которые хотим задать. Quando que a Bíblia fala a respeito de letra, o que é letra na Bíblia? Когда Библия говорит о букве, что такое буква в слове? Vamos citar alguns exemplos. Давайте приведем некоторые примеры. A letra na Bíblia é a Bíblia de acordo com a razão do homem. То есть Библия как буква– это Библия в соответствии с человеческим разумом, умственным ее пониманием. Quando ele abre a Bíblia e lê a Bíblia e ele diz, de acordo com a minha interpretação, isso é assim, assim, assim. Когда человек открывает, читает Библию и говорит, в соответствии с моим толкованием или с моим пониманием, это означает то или вот это. Uns dizem, eu acho que é assim, outros dizem, eu concordo, outros dizem, eu discordo. Один говорит, я считаю, что это так, а второй говорит, я с этим согласен, а третий говорит, я с этим не согласен. Isso é Bíblia na letra. Это Библия в букве. A letra é a Bíblia sem o conhecimento do mistério que está escondido nela, e esse mistério é Jesus Cristo. Библия без... буква– это Библия без тайны, без откровения тайны, которая содержится в нем. А тайна– это Иисус Христос. A letra é Bíblia sem vida. Буква– это Библия без жизни. Então, mais uma pergunta: por que é necessário que o Espírito Santo revele a palavra de Deus? И еще один вопрос. Зачем это необходимо, чтобы Дух Святой открывал Слово? A resposta é simples, porque a letra mata, mas somente o Espírito Santo dá vida. Ответ он очень прост, потому что буква убивает, и только Дух Святой животворит, несет жизнь. E é por isso que o Senhor tem chamado a nossa atenção para estudarmos a palavra de Deus, não historicamente ou literariamente. Поэтому Господь, Он привлекает наше внимание, чтобы мы изучали Слово Божье не литературно, не исторически, Mas estudamos a palavra de Deus dentro do sentido profético existente na palavra de Deus. не как бы в буквальном смысле, а именно вот пророческий смысл, содержащийся в Слове Божьем. Então, quando a Bíblia está lida na letra, ela desvia o homem do plano de Deus. Когда человек трактует Библию по букве, он отклоняется от плана Божьего. Nós vemos alguns exemplos de pessoas que usam Bíblia para vários propósitos. И есть много примеров людей, которые пользуются Библией с различными намерениями. Alguns usam Bíblia para fazer filmes, Некоторые берут Библию, чтобы кино из этого делать. uma forma de vulgarizar a Bíblia. И pользуются способами, чтобы вульгаризировать даже эту Библию. Вульгарно делать, да? Outros usam Bíblia para discussões, para debates. Другие пользуются Библией, чтобы устраивать там споры или соревнования. Há aqueles que usam Bíblia para propósitos materiais, de solução de problemas, somente solução de problemas para esta vida presente. Некоторые пользуются Библией для решения своих материальных проблем или для решения проблем только для этой жизни. Há até aqueles que usam a Bíblia para reforçar os seus argumentos
de evangelho social e tantos outros oposições à salvação. А некоторые даже пользуются Библией для доказательства своей точки зрения, там, социального Евангелия, в противовес спасению, Евангелию спасения. Então nós precisamos realmente da palavra de Deus revelada pelo Espírito Santo. Поэтому нам так жизненно необходимо Слово Божье, открываемое Духом Святым. Houve um dia que as pessoas que estavam ao lado de Jesus, uma multidão, ouviu uma expressão de Jesus e entendeu na letra. А был случай, когда целая толпа, которая слушала Господа Иисуса, и поняли Его по букве или буквально. Ele disse: Quem comer da minha carne e beber do meu sangue tem vida em si mesmo. Он говорит, кто будет есть плоть мою и пить кровь мою, будет иметь жизнь в себе. Naquele momento, as pessoas entenderam aquilo literalmente. И в тот момент большинство людей поняло это буквально. Mas Jesus estava se referindo ao sentido profético nas suas palavras. Но Господь говорил о пророческом смысле Его слов. Comer da sua carne é se alimentar da palavra dele, a palavra que ele fala no corpo de Cristo. То есть питаться плотью Его, это тем словом, питаться живым, который Он дает в своем теле, открывает в своем теле. Quando ele tomou o pão na ceia com os discípulos, ele distribuiu para os discípulos o pão abençoado e partido. Когда Он на вечере последней, да, преломляет и раздает хлеб ученикам, Он благословил его и разделил среди учеников. E ele disse: Isso é o meu corpo que é partido por vós. И тогда Он сказал, это тело мое за вас ломимое. Então a igreja é corpo de Cristo porque ela se alimenta do pão vivo que desceu do céu. Церковь является телом Христом, потому что она питается живым хлебом, сходящим с небес. Mas quando ele se referiu ao seu sangue, beber do seu sangue, ele estava falando do cálice. Но когда Он говорил, чтобы пить кровь мою, Он говорил о чаше. Ele estava dando graças pelo cálice, dizendo: Este cálice é o Novo Testamento no meu sangue. Он поблагодарил за чашу и говорит, эта чаша, это Новый Завет в моей крови. Porque o seu sangue representava a sua vida que ele trouxe para nós da eternidade. Потому что кровь его представляет собой жизнь, которую Он принес для нас из вечности. Aquela vida que estava com Deus, mas que se fez carne e habitou entre nós. Та жизнь, которая была с Богом, которая стала плотью и обитала среди нас. Aquela vida que nós nos apropriamos dela quando o Espírito Santo foi derramado sobre a igreja. Та жизнь, которую мы получили, мы вкусили, когда Дух Святой был излит на церковь. E hoje podemos dizer que temos vida em abundância porque temos o Espírito Santo testificando de Jesus no nosso meio. И сегодня можем сказать, что мы имеем жизнь с избытком, потому что имеем Духа Святого среди нас, обильно свидетельствующего об этой жизни среди нас. Então, repetindo mais uma vez o Evangelho de João, capítulo 6, verso 63. Итак, повторюсь, Евангелие от Иоанна, 6 глава, 36 стих. Quando Jesus confirmou este ensino sobre a sua palavra revelada. Когда Иисус, Он подтверждает свое учение об открытом слове. João capítulo 6, verso 63, 63. 63. 6 глава, 63 стих, простите. «Дух животворит, плоть не пользует немало. Слова, которые говорю я вам, суть дух и жизнь». Amém. Então, o Espírito é aquele que dá vida, ou seja, aquele que revela a palavra. Аминь. Дух Святой – это тот, который дает жизнь, животворит, да, открывает Слово, делает для нас его живым. Mas a carne, ou seja, a letra, para nada aproveita. Но плоть, да, наша, или буква, она не пользует немало. E as palavras que Jesus tem falado para nós, essas palavras são revelação do Espírito Santo. И слова, которые Иисус говорит нам, это суть откровения Духа.
E essas palavras possuem vida eterna. И эти слова, они содержат жизнь, жизнь вечную. Que Deus possa nos abençoar, irmãos, para compreendermos a importância de um Deus vivo que fala entre nós. Да благословит нас Господь осознавать важность, чтобы живой Бог был среди нас и говорил к нам, и чтобы мы слышали Его. Desejamos a todos a paz do Senhor Jesus. И мы желаем всем вам, возлюбленные, мира Божьего. Изобильная виноградная лоза, Ты спасение мое, утешение мое и прохлада, и нектар любви Твоей мою душу до корней пропитает. Я теплом Твоим согрет, мне другого счастья нет и не надо. Изобильная виноградная лоза, я в истории засыхал, но погибнуть мне не дал винограда. Ты покой и полнота, и любовь Твоя чиста, как слеза. Я теплом Твоим согрет, мне другого счастья нет и не надо. Изобильная виноградная лоза, быть одной из ветвей не по милости Твоей, как награда. Помоги Ты мне цвести, помоги плоды Тебе принести. Я теплом Твоим согрет, мне другого счастья нет и не надо. Изобильная виноградная лоза, мой Спаситель дорогой, единение быть с Тобой так отрадно. Я ведь веточка Твоя, и лозы большой дитя, жизнь моя. Я теплом Твоим согрет, мне другого счастья нет и не надо. Я теплом Твоим согрет, мне другого счастья нет и не надо. Собрание своим народом, прославлю я Тебя, Иисус. Я здесь, склоняясь перед Богом, в святом общении нахожусь. По откровению в своем деле Ты усмотрел открыть себя. Ведь здесь, имея часть вечери, я разделяю жизнь служа. В теле Твоем, Господь, помоги мне находиться, быть Твоей частью, Иисус, разделяя времена со смирением, принося Тебе молитвы благодарением, спасенным служа. Нет полноты для нас без тела, и как в пещере Бог открыт, чтоб веру своего удела для церкви я полезен был. Призвал Господь нас для служения, дары средь тела разделил, чтоб не было превозношения
Иисус, разделяя времена со смирением, принося Тебе молитвы в благоговении, спасенным служа, здесь Ты даешь мне попечение, любовь имею в полноте, своих детей берешь в удел Ты, через них Ты отвечаешь мне, Ты сокрываешь здесь от скорби тех, кто причислен ко святым, кто вместе с Божиим народом идет в святой Иерусалим. Вдыхаем, Господь, помоги мне находиться, быть Твоей частью, Иисус, разделяя времена со смирением, принося Тебе молитвы в благоговении, спасенным служа.